Нина на пять минут пошла бабушку проведывать с пирожками. И красношапочка понесла пирожки бабушке. И уже, наверное, часа полтора нету. Надо Николаевну уже порядки наводить. Сыра сейчас, не знаю, дымит что-то, горит. А мы уже кухню вышли пить видео смонтировал первую серию да, где скучно когда пошли коху пить муся ну, налупилась ну муся скажем отдыхает И даже кусаться это я дрожнил дрожнила схватила разок и все выплюнула а. нужно спать получится. Ну вам результат? С творогом вкусный. Творог? С творогом? С Нет, это не, я его не Даже не солила, я вот просто творог. Сидела, пол ела и это. С пирожком. Я поела бо... трошки, ну я не А Ніна каже, что ты молчишь? Кажу, я специально ставила там чуть якого поклевала. Кажу, я хочу пирожочка попробовать. Так я пол пирожочка съела с картошкой и половина а с картошка начала есть, она мне а ты что, говоришь, наши пирожки берешь и Кого-то угу. жилась, я говорю, лепила, лепила, уже не можно взять, говорю. Так я свиту несу половину, ну поделилась, Нина тоже попробовала с творогом. Я люблю творог даже и не солить. Когда у вас сахар на себе, я говорю, нет, ты что, не так соленый, чтобы, ну уже было солі. ну это, творог такий, кислый, знаешь, такой вот с кислиночкой, вкусно, мне нравится вот так кислый. Кто любит, что наоборот, знаешь, так. Значит, мне не нравится. Сахара Но, это дело. положить, а я не хочу то самое, что меня упрекают вареным мясом в холодце. Ну, никто не упрекает, просто не, упрекает. не, я просто говорю, это вообще разные вкусы. Там мясо вообще другое. Холодцы, да. Просто вареное мясо. Вот такое, вареное. да, творить, мне на него смотреть как-то. Там как есть три чеснок, и это добавляют. Это есть еще вот с этим. С горчичкой, чес... Я напишу, не знаю, нет. в эту. Да я вот рассказывал, красной шапочкой поработать. Нина? Бабушке ну, Бабушки а, пирожки. пирожки. Пришла, повыше это, пока... Рыбу, интересно, пирожки. вот в, уху, в ухе кто-то ест? Едят. Я вот ни разу не видел, все, все насыпают, что? мне рыбу не ложи. может какие-то сорта варим есть. Варену рыбу что едят, вот, и мне нравится вареная рыба, я пью. Так а чего уху не варю? Я уху не люблю. Так, ух, рыбу тебе. И что будто есть? Легко, только без гречки. Это у нас плохое это самое. воспоминание, как мы с пацанами наварили. гречкой? Вот. И гречку, и рыбу в первую очередь кинули. Потом же что у повара, давай прессовать, где рыба. А мы же не знали, что рыба распалась, что ее в конце кидать надо. А мы вначале думали, навару побольше будет. Не раз это сама ее беруть у марлю рыбу и варять. Даже два-три вида рыбы можно. вот это ж настоящая уха, чтобы mm. начинать с хищников или я не помню. Ну, короче, это вот. Ну так, чтобы mm, она там не плавала в этой, в марлю и туда и варится. Не, на природе классно. Да на природе все вкусно, чтобы ты не приготовился. Да. Ну, Конечно. Значит, поедем до ужика до наших. Не, не ты Я поразгоняю палку возьму. Правда, комары там, ух ты, сантиметра по три, наверное. тугий Точно, я же Нина, это <режит> еще рано, часа три. Можешь пирожочек есть? У -у -у. С чаем, с компотом. Чаще. А там, с компотом. Значить, треба то... Значит, лізти в по підвал. Полізь, вибери собі, яких, яких ти захочеш компотик. Який, ну, який тобі подобається, поліс. Ніна, Ніна буде теж з компотиком. Вибери, вибери там, який захочеш, так сама. Красна шапочка пройшла. Яка красна шапочка. Ну, ти ж пірашки насила. Да. Значить красна шапочка. Це папа так сказав, це не я. З компотиком готи. Там. Да. Яка захотіла компот. Бабушка ціла і не прохавали. Ні. Донесла, а не поїла. Рада, боїла. Боїла. рада була. хай їсть. Вони хороші, якраз вона поїсть їх. Да. Да. Так. Да. Рада, Ніколай, на кострі палять. Я вкосила, що що. Ну, що робити, жінки. Да. Есть такой тип людей, что не нравится телевизор смотреть. Другие так целый день... То сейчас интересно телевизор эти видит? Я вообще не знаю. Ну, не это вроде. так редко так, чтобы когда коли... А так, у телефона, и у планшета, у кого такие Ну, это вот. тот самый телевизор. Ну, все равно. А так, чтобы уже такие телевизоры... Люди перестали скорых, правда, и попадут. Не, на работу едешь, смотришь, там плазма висят у людей. А у некоторых новичке. еще Новый год вот, висит. Я в ничего не могу сказать. Дивится ну, а на меня. Гирлянды, гирлянды, гирлянды висят. А один дом проезжал, это вот цвет сиреневый. И весь дом там в середине комнаты. Пока, пока мужика спросила, а что это у них за иллюминация? Я говорю, цвет нравится. Нет, кажется, же все комнаты забитые рассадой. Да, и вот а, это там, вас... да, там парник здоровый, это, понимаешь, мы а -а -а. ходили, это говорит, скоро уже высаживать будет. А что дает? Я говорю, ну так вот комнаты комнаты, в каждой комнате свет, свет, я говорю, вот это профессионально, а потом говорит, Чернобыль продает, скажи. А -а -а. Ну, да, вот. отсюда еще на байк ну, вот, Я говорю, а тут что не продает? А Тут говорит, не знаю, знаю, что он там торгует? Ну так едешь, смотришь, гирлянды висят еще, Думаю, Новый год кончился уже, в февраль на носу. Хай висят, люди, носи, да? Я даже знаю, у нас у некоторых висять. Я ж кажу, у нас высить холости. весна. Даже и включаю эти С какого бутылька вика-то несете? С первого. <реш> Сейчас, Сейчас выберет огурцы. Опять накидали кошки. Вот он кто-то теперь Кого? Она еще не поедет. Шая проголодается, не будет есть. Она тебе все завидует. Что за... Коту косточки отдали. <реш> Любитель хрящи погрызти. Ох, что забрала мы на еду, Ну да, это еще сегодня Вони не найдет никто. Рассказала, что заказчик приезжал. Да не, сейчас расскажу. Я сказала, что он тоже не приехал. Бутылек туда несет, а свет не это самое. Может и не выключить. Ну, мы шукаем, где по в подвале компот стоит. Там мы шуем. Не так на улице время. Так, а я принесет. Что-нибудь там принесет. Так, а что они надо, там будут сидеть? Так, а что тут осталось до ужина? Сейчас три часа посидеть. Надо жарить. Надо было сахар добавить. Нет. А сгущенки делают пирожки? Не сладкие. Чирулеты только. не, пирожки. Я что с них никогда не встречал. Мама делала пирожки. Сгущенки. Сгущенка. Правда? Да, можно. Ну, Рогали, рогалики помню. Рулеты большие помню. Рогалики. С вареньем, с ощенкой. С вареньем, да. Но проблема ж вас заставить потом есть их. С маком и шли хорошо. Угу. И нет, чтобы когда варенье варишь, кастрюля трехведерная, полная. Скажите, родители, а кто будет и таисты? все? Не, стоят же, шаблизуется, А зимой не заставишь потом есть. Аня, наверное. Добрый. Ну да, глянь, как красивый. А внизу что? Малина. Смородина. Что-то еще? Смородина. Смородина. Яблочко. Хочу это с сахаром, да? Вкусно, ну, ну, хоть сюда мама сахар положила. Да. пирожки с картошкой без сахара. Что за пирожки, да? Ты не сказал. Хорошая. Подала сегодня. Заказывали мне торт. Я уже сказала, что заказали. Мы решили. Она не выслала картинку. Так, так, мы решили по-другому. Побалакала. Так, все, буду лепить зайца. Дальше не скажу. Все на тортиках. Давай еще по стаканчику. Шут было? вкусно, всем уже что-то... все, же, что нет, нет, все ежевик, я не подписала, наверное, да, да? Вот это, да. Все подписано, компот не подписан. Нет какая разница. Все. Да все. ясно. там матрина, микс. Нет, малина, туда, да, а там уже Вика трошки была. Я там, наверное, я не забрала тогда, Девочка угу. Девочки спрашивали вопрос, задали, скажу, что можно на видео ответить. що випічку я ділаю, да, що продаю чи, ну, на заказ чи для себе, э, ну, для себе ми робимо, ці корзиночки зробила, також ну, дітям. Все. Якщо на заказ, то я не показую на сімейному каналі. Ну так дуже прям, знаєте, можу так показати, похвастатися, що я зробила на тому каналі. Оце, я тоді говорю, що дивіться на тортиках, да, я там зняла, ну, на заказ там, или що щось. И я всегда кажу, у меня есть заказ, нема заказа там. У меня, если есть, я кажу, что вот заказ, все будет. Будет выпечка, там, ну, что там надо, торт или еще что-то. А так нет, для себя так. Мы делаемся тоже тут вот так. Так что угощаем, я говорю. Я говорю, всем хватит, так что так такие делаем. Вот вы задавайте вопросы, если что, я вам буду отвечать на видео, если кого так это, это, и за закрутку сюда, консервацию, что все сейчас пытают, ну не все, ну спрашивают, там, кетчуп, те помидоры и все. Ну, это мне, да, это мне надо, опять же, листать, я говорю, да, на канале у себя, это видео шукать, то же самое, я же не могу запомнить, да, все рецепты. Это полгода и все. назад отматывать. Так, да. я примерно знаю, где там. Ну я нашла це відео, нашла рецепт, написала. А так як готовить все, що як это, заходьте на відео, дивіться, там я все показую, все, ну, як є. Також ці помідори. Помідори, коли ми ділали, да, от в кінці літа, да. А просто заче було часно. Ну все ж все равно до закатывать буду. Я все равно буду це все делать, і помідори, і огурці, і це ж відра. И кетчуп обязательно 100% это я буду делать. Только больше уже, наверное, вообще два раза больше буду делать, потому что вот это сколько, три порции делала. Так что я буду делать нормально так, потому что оно хорошо везде идет. Насколько он вкуснейший, да, как в магазине. Вот. так что, как-то так. У если времени нет, я не буду шукать. Там, если пошукайте, если вам надо, там, шукайте, ну, наиважно, там. Если у вас время есть, найдите, если вам интересно, если вам хочется сейчас. Я... Каждый день закрутка у нас была, там, да. найдете еще что нибудь Я ничего, я скажу, это. Вот кабачки вот с кетчупом, что закрывала, тоже вкусно. Тоже по своему рецепту закрыла. И мне понравилось, я буду опять же закрывать так же. Ну, якось так. Вот, то, что кофе попили угу. Uh -huh. с компотиком. До, до, половины только дошли. Еще трохи осталось. Так что... Съешь пирожок. а что ты нормально меня сегодня дивишься так и дивишься? Это что надо, да, Нет. Не. Не? Просто? Да. Пирожки смешные. Да. Ой, да. Так что. Сегодня Заводи. еще завтра уже уроки, да? Да. Вы вчера <laughs> занимались? Вчера субботу была. Ну ты ж сказала по субботам. Щось... Через, Через, да, Через неделю. Через раз делать, не каждый раз. У Юки п'ятницу последний день, в субботу не учатся. А у Нине. Нахаються, нічого. Бахбахи весенні, канікувач. Та время летить і в шохи, може. Ну це Новий год. Оце проходить Новий год і все. І все летить. Аж, аж летить так, що я не знаю. Просто Надо на вулицю на, на Так, Давай допивай. Кітухи поють. руки все здесь слухают, Надя хода вокруг хаты, туда-сюда. Пошли, там ветра нету. На месте. Цветы на месте. Я покажу тебе. Ну, та ще куди за хату кажеш ты. Ну там не дують. Дує. Да. <свят> Дує. Ну, вроде и плюса все равно сыра. Да якось так. Все, выкинули я эти яблоки гнилики там. Больше Отвали? не мало. Нема больше. Так куплять надо. А почему вона сейчас яблоко? Да тебе бесплатно, может. Да? А. Хорошо. Надо петуха завести, чтобы пел песни. Да, хватай, кричать. Переклички. утром, а то и в обед, И, да. да. и нема да. толком снега, да, в этом году вообще. Так вот, я удивился, точно многолетняя, наверное, да? Да. И мороз, Хочешь... мороз не берете. листочки какие, то трошка он примерла це, а це, йо, це Ну, отценичества нормально лариса похвасталась скажи начали отрастать то говорит, стресс для нее был поскидывала листы можем на тоже. тоже зато вылазить начали повыписывала комнатные какие-то цибулики И, говорит, начали наклевываться Кажет этот менеджер в магазине, как давай там рекламировать. Каже, девочка, я, я бы у вас бы все забрала, каже, ну если бы у меня хата была, цветы любим все, каже. красивые цветы тут. Все красивые. Как Надя наставила, и боком по залу ходить надо было. Три И на полу. А про кот, если был. Хана капец. Сейчас он, да, и на подоконник прыгает, и все. Тоже. Он что, соображает, что он там стоит и стоит, а что он там. А фиалки дома он не знала, да? И кустом росли, нормально. Кто? Ну, фиалки у тебя. А, фиалки. Да. Ну, да. Но все равно неправильно это дело В шучках он поливала, я их заливала, видно, но там, где пропало, где нет. Тогда, бачу знала я правильно все. Вон цветы и цветы, потом отдыхают, опять цветут. Так что такие дела? О, и здесь ничего не надо? Нет, я не хочу. Я ее. Райки справовали. Я бы сейчас бы прогулялась, а сама он с хаты идти не хочет. Да, я бы в это походила. Так, ты что на работе, то еще что-то... Ну, пошли, я предлагаю. Я ж предлагаю, пошли ну, через... Ну, то пойдем туда. Через Богодуховку. что а ты по кругу, в ага. магазин. Ага. Это не туда, туда, там, тебя сдует. <сíck> Ветер <сíck> за, <сíck> сел... <сíck> за селом. <сíck> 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 Сейчас наоборот по солнышку ходить надо, то летом ушла по теньку надо. А где солнце? Так, где-то ж там за облаками. Ты фонарик включишь, да, бушить. А, <святые> <это> <святые> только что в окно светило. <святые> Я бачила. Так Нине, Вот ну, ты ладно не. там поняла, они на такая. что сос и на планетяне. А, а, ты Так дома. не, вот да. <святые> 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 и лучом вот так вот. Она вот. бежит. Я думала, есть ты готова. Шо есть ты готова? А, что-нибудь. Яйца буду куплять. Ну, есть повод. Не, есть. Пирожки нарубилы. Запивать достали. Ага. Хороший компот. Ну, я попробовал. Нравится, идите, много Компот, я Андрею пробовала. С Крыжовника вчера такой. Ну, хороший тоже, но такой надо миксовать что-то с чем-то. Думаю, тогда с этого персика делали классно. Ну, так тут тоже есть этот апельсин персик. А, ну, а что ж вы не достали? Я же сказала, я говорю, листы, что хотите, берите, какие хотите. Вика захотела это, принесли, и видишь, тоже вкусно. Все равно пить надо, и то, и то. Открыться еще. Аня позвонила, говорит, мама, не могу рецепт пиццы найти. Каже, выбивает домашнее видео трехлетней давности. А я и да. Решила пиццу готовить. Надо по рецепту. Я говорю, ну доставка, делать. доставка. Я говорю, сама приготовила. Да, ну, Тому проще. Позвонил, привезли. Да ты своими руками срубил, да? А -а -а. И начинку сделала, какую тебе надо. сколько надо. По своему все. И все. Ну тогда что-то ты купила в Михайловке. А там цибули это капец полно. Да. Я говорю, ну на что ее ложить? Ну, вкусно. Там. Сну. Вот так вот, так пошла я в хату, а ты уже балакал? Толстыш вышел. А ну так балакай. Я тебе тебе телефоны побрали хорошие, с хаты можно балакать, а у меня нет. Там на нем и написано, связь только на улице. Пойду сейчас буллер включу. Студентка. Надо что-то. Тупика, да? то нет. Что ты чудишь? Красная шапочка. Так надо же ли? Так похожий, да? Да. да. Так, ну иди. Да? Вот. Покажу фиалочки. Уже давно не показывала, да? Кто то есть там соскучился, наверное. С фиалками моими. Да надо снять сейчас я ножничками аккуратненько такие вот вялочки красота сейчас на том подоконнике она свет включила ну ладно так что так красиво так. зацвела То есть сколько буду добавлять бутончика? Там бутончик уже есть, вот Так, мои хорошие, там маленький. Всем я желаю здоровья, всем благополучия, всем мира, добра и всем пока-пока.